Я Николаевна, прямо. Я Николаевна, прямо. Белая кардиган. Что должна заставить? Ну-ка. Белая. Белая кардиган. Все, я. Кружит земля, как в детстве крысы, а над землей кружат ветра потерь. Ветра потерь, разлука, бит и зла. И нет числа, и нет числа, сквозят из всех щелей в сердца людей, срывая хмель с петель, круша надежды и внушая страх. Кружат ветра, кружат ветра, сотни лет, и день, и ночь вращается карусель земля. Сотни лет, все ветры возвращаются на круги своя. Но есть на свете ветер перемен, он прилетит, ветра измен. Развеет он, когда придет пора, ветра разлук, обид ветра. Сотни лет, и день, и ночь вращается карусель земля. Сотни лет, все в жизни возвращается на круги своя. Завтра ветер переменится, завтра прошлому замен. Он придет, он будет добрый, ласковый, ветер
Добрый день, дорогие зрители, участники, организаторы, многоуважаемые гости и высокопрофессиональное жюри. Мы рады приветствовать вас в стенах Донецкого колледжа культуры и искусств. Сегодня особое событие, которое объединяет всех людей разных видов искусства, а также народного творчества. Событие, которое дает возможность юным дарованиям идти по пути творческой самореализации, развивать талант и достигать высот. Мы присутствуем при рождении нового созвездия, при открытии новых горизонтов, при открытии новых перспектив. Это рождение открытого фестиваля-конкурса молодежного искусства «Ветер перемен». Фестиваль-конкурс основан Министерством культуры Донецкой Народной Республики и Донецким колледжем культуры и искусств. Наша цель не только поддержка и объединение талантливой молодежи, возрождение лучших традиций многонационального Донбасса, толерантного отношения друг к другу, раскрытие и развитие творческой индивидуальности. Главная цель – воспитание достойного молодого поколения с высоким уровнем культуры и любви к своей республике. Для торжественного открытия фестиваля-конкурса «Ветер перемен» на сцену приглашаются начальник отдела культурно-досуговой деятельности Министерства культуры Донецкой Народной Республики Крахмалюк Вера Геннадьевна и директор Донецкого колледжа культуры и искусств Наталья Валентиновна Волошко. Добрый день, уважаемые участники фестиваля-конкурса, уважаемые гости, члены жюри, уважаемые коллеги. Прежде всего я хочу поблагодарить Донецкий колледж культуры и искусств за прекрасную идею, замечательную инициативу и, безусловно, хорошую организацию фестиваля, первого открытого фестиваля-конкурса молодежного искусства «Ветер перемен». Донецкий край всегда славился своими талантами. И целая плеяда гениальных композиторов, музыкантов, поэтов, художников, писателей все свое творчество посвящали своей малой родине, Донбассу. И я убеждена, что сегодняшний фестиваль, он даст много еще новых имен, откроет много новых звезд Донецкой Народной Республики. Мне хочется пожелать всем участникам сегодняшнего фестиваля удачи, успеха, творчества. Прославляйте свой край, любите свою родину, потому что история Донецкого края – это замечательная страница. И каждый из вас, безусловно, вносит свою лепту в историю нашего края. Это действительно самые славные страницы нашей своей малой родины. Я еще раз хочу поблагодарить Наталью Валентиновну, потому что, безусловно, организация подобного мероприятия – это очень огромный труд, тяжелый труд. Поэтому спасибо вам огромное. Удачи всего вашему творческому коллективу, педагогическому коллективу. Ну и еще раз успехов всем участникам сегодняшнего конкурса. Спасибо, Вера Геннадьевна. Донецкий колледж культуры и искусств рад встретить всех участников первого открытого фестиваля конкурса молодежного искусства «Ветер перемен». Мы надеемся, что «Ветер перемен» ежегодно будет принимать большое количество участников, что он бросит якорь здесь и будет принимать новые таланты и раскрывать эти таланты на нашей сценической площадке. Нашими партнерами в конкурсе выступает Шахтерский техникум кино и телевидения имени Ханжонкова, художественное училище и медицинский университет. Мы благодарим наших партнеров за содействие в проведении фестиваля-конкурса. В добрый путь, дорогие участники, а мы вам в этом поможем. Мы благодарим вас за слова напутствия нашим конкурсантам и просим занять почетные места в зрительном зале. Открытый фестиваль-конкурс молодежного искусства «Ветер перемен» считать открытым!
Донбасс из пепла солнце миром озарять готово. Силой творчества донецкая земля окрепла, ведь творчество всегда всему основа. Мы открываем фестиваль для юных, молодых ребят. Ветра открытий и побед их с детства к подвигам манят. Спят поля, полночной дали, только ты не спишь Донбасс. Посмотри, со мною вдаль ты что увидишь там сейчас. Работящий, красивый городной, с каждым днем все ярче процветает дом родной. Можно людьми восхищаться и красотой любоваться, если Донбасс в сердце твоем. Можно творить, наслаждаться, можно летать и дышать сильней воздуха и мир для любви. Город рос, наш расцветает, сердце вспыхнет угольком. Мир земли гораздо длиннее от земли до Москвы. Работящий, красивый городной, с каждым днем все ярче процветает дом родной. Можно людьми восхищаться и красотой любоваться, если Донбасс в сердце твоем. Можно творить, наслаждаться, можно летать и дышать сильней воздуха и мир для любви. Работящий, красивый городной, с каждым днем все ярче процветает дом родной. Можно людьми восхищаться и красотой любоваться, если Донбасс в сердце твоем. Можно творить, наслаждаться, можно летать и дышать сильней воздуха и мир для любви. Можно
вовсе не ошибка. Все будет в радужном ключе, и мы поднимем флаг искусства. И пусть ветра на высоте коснутся ветреного чувства. Дар бесконечен, но, увы, таланту нужен ветер счастья, где сможет он понять о том. Черно-белый закат сменят разноцветный рассвет. Зайдешь ты на корабль, что понесет тебя по белу свету. Пряча грусть, тихо скажет, снова в облаках витаешь свет. Улыбаясь, мы ответим, просто ждем искусства фестиваль. Наш корабль особенный по праву летит, парит навстречу всем ветрам. И под 5 флагами искусства плывет он к звездам по белым облакам. Поднять паруса искусства! Пришло время познакомить вас с 5 номинациями фестиваля конкурса «Ветер перемен». Хореографическое искусство, Вокальное искусство, инструментальное искусство, фольклорные ансамбли, театральное искусство. Фестиваль-конкурс – это всегда праздник, прекрасный повод для долгожданных встреч. И сегодня это не исключение. Сегодня на нашем общем празднике присутствуют наши друзья, коллеги, наши почетные гости. Так поприветствуем же наших почетных гостей. Заведующая сектором учебных заведений Министерства культуры Донецкой Народной Республики Татьяна Анатольевна Стытюк. Генеральный директор заслуженного государственного академического ансамбля «Песни и танцы Донбасс» Ольга Владимировна Горячева. Директор Донецкого музыкального колледжа имени Сергея Прокофьева Александр Васильевич Куслин. Директор Донецкого художественного училища Юрий Васильевич Молодчинный. Директор Шахтерского техникума кино и телевидения имени Александра Алексеевича Конжонкова Жанетта Августиновна Кралино. Ведущий специалист отдела среднего профессионального образования Министерства образования и наук Донецкой Народной Республики Ирина Николаевна Бузинникова. Методист Донецкого республиканского учебно-методического центра культуры и искусств Владимир Константинович Ткаченко.
Оценивать исполнительское мастерство наших конкурсантов будет многоуважаемое высокопрофессиональное жюри, которое не только даст экспертную и объективную оценку участникам фестиваля, но и определит лауреатов и победителей в каждой номинации. Так что здоровая творческая конкуренция уже накаляет атмосферу. Я уверен, что вам не терпится познакомиться с председателем и составом жюри. Заинтригованы? Тогда спешим представить вашему вниманию главных судей фестиваля-конкурса, неподкупных и непредвзятых профессионалов своего дела. Итак, с вашего позволения, разрешите представить жюри. Председатель жюри, преподаватель высшей категории Донецкого колледжа культуры и искусств, методист, отличник образования Светлана Антоновна Коваленко. Ваши аплодисменты членам жюри номинаций «Хореографическое искусство». Председатель цикловой комиссии хореографических дисциплин Донецкого колледжа культуры и искусств Наталья Викторовна Буняева. Преподаватель хореографических дисциплин Донецкого колледжа культуры и искусств, заслуженная артистка Украины Елена Борисовна Зельдина. Главный балетмейстер заслуженного государственного академического ансамбля песни и танца «Донбасс», заслуженный артист Украины Александр Иванович Прокопенко. А мы продолжаем знакомить вас с составами жюри. Итак, вокальное искусство. Солистка заслуженного государственного академического ансамбля песни и танца «Донбасс», заслуженная артистка Украины Виктория Михайловна Струкова. Заместитель директора Донецкого колледжа культуры и искусств, преподаватель вокала Татьяна Владимировна Резник. Генеральный директор Донецкой государственной академической филармонии, солист-вокалист Александр Александрович Борецкий. Приветствуем состав жюри номинаций «Инструментальное искусство». Заместитель директора Донецкого колледжа культуры и искусств, председатель цикловой комиссии «Народное инструментальное искусство» Сергей Александрович Архимандритов. Преподаватель Донецкого музыкального колледжа имени Сергея Прокофьева, заслуженный деятель искусств Украины Владимир